Как вы думаете, куда такая очередь? Навскидку тут человек 100, наверное. Я, честно говоря, в шоке тому количеству людей, которые выстраиваются в кофейне за фастфудом. Переживаю уже вторую войну, я з Бахмута. Ой. Тікали, бо все розрушено, все згоріло, ніч, не вернутись нікуди. Нічого, а я садилась на диван в эту пору. Так вы что, волной меня повалило на пол. Перевязочный пункт назвала салон красоты. Я говорю, вы знаете, хотите мои слезы? Она не знала, откуда вы. Ну, конечно, я буду плакать и не могу о ней вспоминать. Всего полно. А я в Артемовске на предприятии работала, где 4000 списочный состав. Также мы знаем, на кирпичиках чайник, там что-то такое. Да, дрова ходили, собирали, затишье. Да, вижу, держите. Так, Спасибо. что все? Вам, спасибо. Нет, за носки. Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. За окном у нас 10 марта. На часах около 4 часов дня. Но, несмотря на это, погода супер солнечная, поэтому специально для вас я решил прогуляться, небольшое видео, небольшой ролик по Киеву, по центру Киева. Я сейчас нахожусь на метро Театральная, и мы с вами пройдемся, прогуляемся вместе, посмотрим, как живет Киев на сегодняшний день. Вышел из метро Театральная, план такой: мы идем неспешно по Крещатику, смотрим, как проводят люди свой выходной день. Потом доходим до Майдана, спускаемся в Глобус, торговый центр Глобус. Давно там не был, 100 лет там не был. Посмотрим цены, что изменилось, поэтому не пропустите, не переключайтесь, если хотите посмотреть цены. В центре, вот прямо центровее некуда. Дождитесь, будет обязательно в конце. По традиции я хочу сказать благодарочку каждому, абсолютно каждому, кто смотрит мои видео, кто поддерживает лайком, кто поддерживает фидбэком, комментарием какой-то, дает обратную связь, и кто подписан. Если вы еще не подписаны, обязательно это сделайте. Я вышел из метро Театральная. Прям рядышком с метро у нас Национальный академичный драматичный театр имени Лесі Українки. Простыми словами, театр имени Лесі Українки. Давайте зайдем, вот для интереса посмотрим цены. Цены на театр. Какие у нас там цены будут, если они, в принципе, цены от 250 гривен до 700 гривен. Цвет же не боюсь Вирджинии Вульф 300 гривен. Вот серенькое это то, что занято. Это на 17:00. 60, 150, 300. Количество то, что осталось. То есть не заоблачные. Для выходного дня в будний день выкупают на 7 вечера все. То есть особенно топовые какие-то представления раскупаются, ну, не знаю, недели за 2, наверное. Кто еще до сих пор не смотрел видео, прошлое видео, когда мы ходили по рынку, обязательно посмотрите, потому что оно было интересным. Оно было интересным, судя по количеству просмотров. Ссылочку я оставлю в описании или в всплывающей подсказочке. Как вы думаете, друзья, выходной день, центр города, метро Театральная, зачем такая очередь? Я не знаю, меня даже в этот не помещается на GoPro. Как вы думаете, куда такая очередь? Навскидку тут человек 100, наверное. И вся эта очередь, это не туристы, это не только, точнее даже, так сказать, это не только туристы, это не только киевляне. Вся эта очередь, барабанная дробь, киевская перепечка. Киевская перепечка, которая стоит на сегодняшний день 40 гривен.
40 гривен за пирожок 150 грамм. Вот посмотрите. Посмотрите, какая очередь. Начинается и заканчивается неизвестно где. Пирожок с сосиской в масле. Культовое, скажем так, место. Культовая еда, которую каждый уважающий себя турист должен обязательно попробовать. Как и киевский торт, как и вечерний Киев. Полиция работает, наверное, на поворот не со своего ряда. Чтобы вам легче было ориентироваться в ценах, которые мы будем встречать на нашем пути, 38 гривен – это 1 доллар, 42 гривны – это 1 евро. Чтобы вам легче было ориентироваться. То есть киевская препечка, один вот этот пирожок, которым, в принципе, ты наедаешься, он около 1 доллара. Вот посмотрите еще. Я, честно говоря, в шоке тому количеству людей, которые выстраиваются в кофейне за фастфудом, вместо того, чтобы найти какую-то более свободную, за шаурмой стоят часами. Я не думаю, что вся та очередь, которая вот там вот стоит, да, там шаурму делают, если я правильно вижу. Я не думаю, что раз, два, три, четыре, пять, 20 человек быстрее, чем 2 часа их обработают и получат. Так, друзья, мы с вами пришли на Крещатик. Слева у нас ЦУМ. Один из прошлых видео я ходил по ценам, удивлялся вместе с вами ценам в ЦУМе, а они реально заставляют удивиться. Людей высыпало в выходной день много. Все зависит от погоды. Все напрямую зависит от погоды. Когда солнце, как в Норвегии, когда солнце, люди выбегают на улицы. Сейчас уже дело близится, ну, не к закату, но уже время 15:42 сейчас время. И поэтому все, кто уже хотел, я думаю, что нагулялись при свете солнца. Кто не хотел, сейчас до сих пор еще гуляют. Количество людей, вот, посмотрите, я остановлюсь на секундочку. Посмотрите, сколько народу. Люди истосковались по солнцу, по весне, по лету. Огромное количество людей. Огромное количество людей, огромное количество молодежи. Кто-то сидит, загорает, кто-то сидит, кушает, с колясками, с детьми. Кто-то какие-то коробки носит, раздает с микрофоном. Тиктокеры работают чисто на Крещатике. Отвечая на вопросы, вы можете что-то выиграть, если ответите правильно. Именно на Крещатике больше всего такие псевдобизнес. Вот я встречаю, это раздача календариков. То есть тебе дают якобы календарик, и потом это становится якобы бесплатно, якобы платно за донат. Каждый занимается своим делом. Кто развивает канал, кто охраняет правопорядок, кто фотографируется, кто просто дышит весенним воздухом. Сложно сказать, что тут можно дышать в центре, потому что количество машин, мотоциклов просто зашкаливает. Но все равно. Давайте подойдем к бабушке, спросим, почем у нее носочки, которые продает. Зима уже прошла, но холода еще вернутся в Киев. Это 3, 4, 5 градусов. Давайте посмотрим цены. Добрий день. А можна подивитись ціни у вас? А можете розказати, які що тут у нас коштує, щоб я розумів? То я розміри поставила. То розмір. А ціни? А ціни пряжа нова. Ага. Так що в основному турецька, 50 на 50, Ага. 50%. Воль, шерсть, 50. Хотите
я даже могу. Не, я верю, я верю. Не выпросила этикетки. Вот, Я верю, ага. вот, видите? Турецкая пряжа, да. Турецкая пряжа, новая, Мгм. хорошая. Вот это и еще какие у меня, вот белые. Ага, это ага. чистая шерсть. Класс. У вас патріотичні такі жовто-блакитні Да. носок. Носки. І ось, да. А скільки, скажіть, оце на пару часу треба, времени? На пару я 3, а то и Дня. 4 дня вяжу. Ага, ага. Ну, представьте. Ну это с утра до вечера или так? Ну, 8 часов, считайте. Я ж уже безработная. Ну, мне понятно, да, 86-й год. Ох, нічого себе, а виглядите на всі 60. Дякую. Ну, якби ж не було зеркала, то хтось придумав, я ж бачу себе. Це комплімент, ви сказали. Да, милий мой, переживаю вже вторую війну. Я з Бахмута Ой, тікала, бо все розрушено, все згоріло, ніч, не вернутись нікуди. Нічого собою не ничего, вернемся, отстроим все, отстроим все. Мого життя не хватить на те. Да. Та ну, якщо 80, я правда вам. А тут вы к кому-то к родственникам, да? Да нет у меня тут родственников, это мы уже текали, возили нас туда, попало. Понятно. Просто через знакомых нам помогли квартиру снять. А теперь те, которые сдали, они бежали еще в 14-м отсюда. А это что-то через тех же знакомых Понятно. говорят, что то ли возвращаться надумали, то ли продавать, не знаю. И мы еще и в поисках квартиры. Думаете, да? Да, ищем, но если у нас только пенсия, то я с сотрудницей одной, как тяжело. Она как раз, ну вы же знаете, Артемовская шампанское. Ну, слышал, да, да. Вот как раз вот там рядышком с этим заводом М. жила моя подруга. И мы с ней договорились, но она моложе, аж на 12 лет. Угу, угу. Договорились никуда не текать, не думать. До что- последнего, до да? последнего. Ну, попадет так. Ну, Сколько той жизни осталось. Но когда у нее во дворе пятиэтажки, там квадрат такой, то уже передумали. который, да, прямо вот через дорогу от нее, это уже территория завода шампанского. А вы давно уехали? Ну, Завода вот будет в апреле. ну вы в начале, ну так, плюс-минус. Вначале нас вывозили, потому что когда уже не в МАГАТУ стало, ну это ж после февраля 22 Ну да, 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 да. Да. Но мы еще дотерпели до апреля. На 9 апреля уже согласились, и нас же вывозили автобусом до Славянска, Угу, угу. назад. А она вот днем, средь бела дня, она сидела тоже, она вяжет в кресле у окна. Так представляешь, когда гукнуло все это, во-первых, Ну, страх громко, такой. страшно, да. Да, страшно громко. И вот такой маленький вот осколочек пробил Стекло. окно, да, окно на балконе, она такое, и стекла она же тоже перед пенсией заменила на трехстворчатые вот эти. Угу, угу. Так вот этот кусочек, мало того, что балкон пробил, и вот эти 3 стекла пробили и упал, говорит, Рядом. рядом на подоконник, говорит, еще немножко, как раз на уровне виска. А она с вами уехала или там? Вот это ж мы, да. Вместе, а у да? меня рядом в Москве, в центре жила, прямо наискосочек, вот как метро у нас был ЗАГС, Угу, дом угу. через дорогу. И вы знаете, сбили ракету, но кусок отвалился, и как раз у ЗАГСа огромный кусок, как грохануло, а я садилась на диван в эту пору. Да вы что, волной меня повалило на пол, балкон тоже выходил на улицу, стекла все повылетали, рамы застекленные были. И полетела туда, в ту сторону, через нашу речку Бахмутку, там разорвалась основная, видно, часть. Пожар, грохот, крик, это было что-то. И вот она мне звонит, давайте камень. Я думаю, что нет, еще вот именно в этот налет. Конечно, конечно. Да, А кто-то остался вот из знакомых, может быть? Оставались еще долго наши знакомые. Долго, но все равно уехали, да? Всё, Многие так- все. Негде жить, ну... Негде. Ведь они, ну вы ж, может, по телевизору. Да, конечно, видите. конечно. Хотите, я вам и дом могу свой показать, нашу пятиэтажку вся готова. Я верю, что там Да. жить негде. А если бы даже было, то без света, без воды, А как это бы... мы еще жили когда.
года без света, без газа, без воды. Ужас. Так что мы знаем, на кирпичиках от чайник, там что-то такое. Да, дрова ходили, собирали, затишье. Вот весь подъезд внизу у нас был завален дровами, чтобы тишину, Понятно. хоть что-то, кондер какой-то там. Ну давайте что-то хоть куплю у вас, хоть как-то помогу, может быть. Сколько что у вас стоит, скажите? Маленькие вот, детские, что у вас? Ой, да детские, это сколько дойдите? Ну вот подойдут, у вас спросят, какая цена. Вы сколько говорите? Маленькие, это я со статочком, с больших. Ага. Давайте смотрите, вот так вот сделаем. Я вам, как будто я у вас купил, да? Вот возьмите, 200 гривен. Возьмите, держите. Вот я вам сейчас расскажу, смотрите. Милый мой, мне стыдно. Пожалуйста, смотрите, я как будто у вас купил, а вы, если вдруг будет какая-то родители с маленьким ребеночком, да, а вы просто скажите, вот у нас для вас подарок, тот молодой человек купил, но попросил вот подарить ребеночку. Все, да. Пожалуйста, потому что... Как ты подходили, но я тут второй или третий раз. Без... Мне тут не нравится шум. Шумно, да. Вы, может быть, оно сейчас потеплеет, вы в какой-то парк, знаете, вот есть парк Шевченко. Парк Шевченко, я туда ходила. Да, там тепленько, там много детей с площадки. Вот, много почему я стала эмблему эту вязать. Там было в прошлом году много иностранцев. Ага. А я, вы знаете, здесь, увидевши вот эти ролики, что нам оттуда, те, которые там оставались, еще присылали, я как глянула на свой дом, инфаркт. Скорая меня отвезла в Александровскую больницу, там я пробежала, мне и стенд поставили, спасали меня, так сказать, тяжело очень было. Ну, нервы, ну, конечно, Нервы, уже ж не 50 лет, ну. Так вот именно, чуть ли не дважды по 50. Вы знаете, ну спасибо, лечили бесплатно, все бесплатно. А это современные лекарства, которые... Ну, стоят вот тоже. Одно из них, коробочка 1000 гривен, 4 пластиночки, но там по 14 в каждой. Понятно. Это мне не хватает даже на 1,5 месяца. 1000 гривен. Вы представляете? И вот и на год пить. А какие-то, может быть, вот фонды, волонтеры, нет такого, кто бы, может быть, покупал там? Нет. Нам Не помогают? единственное, что, да, прислали когда-то по 6600. Это фонд Ну, через Красный Крест. да. Все, один раз. Еще холодно, но отходит сезон все равно. А осенью, в начале осени, было много покупателей. Желающих, там, да. Желающих. Там много было иностранцев. да, конечно, но это же ручная работа, она же это ценится. Да, и потом, я же говорю, это не то, что ношенное, переношенное, распущенное. Вот. А ну вот это вот, которая беленькая, Мгм. это и вот это пара Ага, носков ага. оставалось мало, так я вот это вклинила еще, но тоже Понял. нитки интересные, они пестрые вот такие. А вы каждый день тут или, ну, так, когда Я- есть силы Третий раз я сюда вышла. Ага, Раньше ага. я сидела там в парке. в парке? Да. Последняя у меня, между прочим, купила, знаете, вот недавно, наверное, месяц тому. С Японии приезжали представители, ну, вот тут какой-то что-то Мгм, помощь. мгм. Помните, это было такое? Да. И как я там сижу, подошла японочка с переводчицей. На подарок, да? Или себе? Нет, она сначала, кстати, говорит по-русски прямо, ну, не хуже меня, а я могу по-украински. А ее сопровождала переводчица, по-украински говорит. Ага. А эта япошка со мной по-русски заговорила. А переводчица, она говорит, это япошка, вы знаете, я украинский не понимаю. Может, она попутно. И стала, вот как вы относитесь к войне и как это. Я говорю, вы знаете, хотите мои слезы? Она не знала, откуда вы. Ну, конечно, я буду плакать и в вагоне и вспоминать. А почему? А потому что, во-первых, это уже вторая война на моем веку. 41 год, мне было 3 годика, я с 38 года. Я помню еще фрагментами эти издевательства. Мы были под
вот оккупация, вот часовяр у вас на слуху. Да, сейчас? да, у меня все на слуху. Так вот, это моя родина. Вот Богдановка, Григорьевка, Калиновка. Это мое детство. Это такие леса красивые. Яры, часом яр. Яр там шикарный у нас. До самой Богдановки. Это, я говорю, я не могу. А у вас, ну, дети где-то остались еще, нет? Ой, дочка. Уехали, разъехались? Я их вытолкала, дочку, невестку, правнучка. В В Ев- марте, раньше даже, когда уже у нас грохот, я говорю, остаюсь, это не надо. Ну, они где-то в Европе, да, наверное? В Европе, аж в Ирландии. рядом. Ну, звонят хоть и спрашивают. Обязательно, вот даже недавно мне, сегодня она прислала свои фотографии. Мгм. А как вас зовут? Светлана меня зовут. Светлана. Да. А отчество? Борисовна. Светлана Борисовна. Вот, меня еще немножко искривил ваш Киев, заставил поклониться земле. Когда меня выписали с этим вот инфарктом, Ага. я в аптеку по такому списку, первый раз, как сказали, около 4000 надо. Я говорю, так это моя пенсия. Не могу, по пластиночке стала брать. Вот. И знаете, уже девчонки там стали мне подсказывать в аптеке. Альтернативу какую-то, да? Нет, как вроде бы по заказу там снижка. А, понял. Понятно? Хоть немножечко они встали. И я уже к той аптеке пристроилась, и меня знают, и вот очередной заход. Иду за таблетками. И вы знаете, уже 2 шага осталось до крылечка, чтобы зайти. И я не знаю, это летом, не было скользко. Как меня кто-то толкнул. Ну, мне уже один из врачей говорит, вы знаете, это бывает, тем более, что... Ну, после, да, это слабость. Просто случайно остановилась. И я лечу, но сознание не теряла. И уже до земли долетаю, хоть бы не лицом упасть, потому что вперед. Нет, таки лицом упала. Но не хоть ничего не сломали, хорошо. Нос, вы видите, вот тут вот он синий, так и осталось. Сломала нос. Разбила Ужас, лоб, ужас. вот тут еще остался, рог растет. И сам нос, вот Понял, очень красный, понял. это я не пьяница, и он припухший, вот, налево немножко ушел. А тут кость перебита. Опять девчата скорую вызвали, аптеки. И опять Александровская больница, только уже в хирургии, лор-отделение. Ну, я этот перевязочный пункт назвала салон красоты. Теперь я инвалид полный. Так, я вот сюда приехала, уже 2-я группа у меня была. Почему я с палочкой. А тут добавилась. Ну, группу я, конечно, у меня нет сил ходить, добиваться, чтобы первое, что мне дали. И тут болит, и тут болит, и ревматоидный артрит не дает мне жить. Я, как погода вот эта хмурая, плохая, у меня все кости, ну, ревматизм тот же. А еще и приходится зарабатывать. Если люди говорят, это я для военных, нет, есть, чтобы себе выжить, вот это вот торгую, питаю. Японка, я что, глянула на тапочки, тоже я вот носочки, рукавички там делала с остаточка, что остаются от этих больших вещей. И она, значит, завела хитренькие, ну, япошки. Я говорю, знаете, на любую тему согласна с вами говорить, только не о войне давайте. Ну, она сильнее, детики подвела разговор все-таки. Я, наверное, минут 40 со мной не разговаривали, стояли. Ну, я же рассказала, и вот, видите, мы бомжами стали на старости лет. Что мы могли с собой взять, если в одной руке палка везде не могла, в дом с собой ходить? Сумка там, документы за спиной не забыть. Все. Я говорю, вот так и Никола, ни двора, ничего не осталось. Ну, приходится зарабатывать на лекарства хотя бы. И одна, вы знаете, давайте я вас выручу. Тапать, ну, больше, меньше, чем эти, но больше, чем такие. Не спросила цену. А рукавички можно померить? Но они на меня, я еле лапки сунула, ну, подростки на что-то возьмет. Ну, не хватало уже пряжи. А краплять там что-то уже поздно, его распускать не хочется, чтобы там где-то что-то. Вот. Да, конечно, можно. Она померила, а как раз холодный день был.
Она забирает и дает мне 500 гривен. Обняла меня. Молодец. Да, говорит, знаете, а можно я вас фотографирую? Я говорю, ну за что, зачем? Чем больше будут знать, тем больше придут. Я говорю, не надо, хватит, мне неудобно. Спрашивайте, Покупцы. это моя ручная работа, выручайте бабушку. Я знаю, вас в ТикТоке видел. Вот так, вот. Ну вот видите? А вы говорите, не надо. Наоборот, чем больше увидят, тем больше придут, помогут. Почем носки? Ну, смотря какие. Вот Пряжа, эти же. пряжа, вы видите, Да, вся да, да. новая. Сколько здесь? Это, так ее. Сколько денег? Ну, я прошу 350, 180 тысяч Хорошо. большие. Давайте. да. Турецкая пряжа, я вот даже не выбросила, хотите, верьте, хотите, не верьте. Вот смотрите, оставила Да, так. вижу, держите. Всё. Так, Спасибо. что По все? вам, спасибо. Нет, за носки. Не, ну зачем вы обижаете меня? Видите? Все люди добрые. Ой, ну я так не могу. Люди понимают вашу ситуацию. Люди видят, что вы просто не просто сидите, а вы занимаетесь своим любимым делом. Да, любимым, а вы знаете, ну благодаря Советскому Союзу я это дело любимым стало. Да. Знаете, почему вы не спешите, а то я... Ой, знаете, ну мы дети той войны, да? Стали подниматься, взрослеть, окончали то, что у меня, кстати, подземная у меня даже практика есть. Горняк горный кончала. Но женщин стали выводить, 3 года отработала на шахте в Горловке. Вот. А потом переехали в Артемовск. Мои родители жили, переехали тоже все семья. Так что, ой, чего я хотела брехать, уже и забыла. Ну что, это хобби любимое ваше. А, вот-вот, мы стали взрослеть, да, покончали вузы, и, ну, кто что покончал, стали замуж выходить, детки появились у нас маленькие в магазинах, шаром покойти, ничего детского, ни шапочек, ни рукавичек, ни костюмчиков, ни колготок, ничего такого нету. А пряжи полно было. Всего полно. А я в Артемовске на предприятии работала, где 4000 списочный состав. Это мы делали цепи для всей угольной промышленности Союза. Наш единственный был такой завод. В Одессе якорные цепи делали, а в Горьком немножечко самые маленькие калибры, а мы высокие и очень... Понятно. Да. Так что был завод большой. Пошли вот молодые мамы, мы собрались, пошли в правком наш. Анатолий Иванович, ну найдите нам учительницу по вязанию. Это было сделано. Нашел преподавателя нам. Я знаете, что умею вязать? Шарф. Всего в магазинах полно. А наш завод, да не только наш, а вся наша промышленность, йог нету. Раскупили эти вот толстосумы. А для того, чтобы работал наш хотя бы завод, надо, чтобы шахта работала. У нас японская линия была, сварочные, германские такие аппараты, Швеция нам порезали. Вы жили, да, Шикарная в городе? трехкомнатная квартира была, еще сталинских времен постройка, 30, 70 квадратов, трехкомнатных. Так живи не хоть. Мало того, что дочка выросла в моей работе, и внуков я подняла. Ну, молодцы, молодцы. А теперь на тебя работаю. Если у человека есть возможность, он поможет. Ради удовольствия сажусь в телевизор, но я не так смотрела, слушала, когда же управилась, и вяжу себе. Вот, приношу на работу. На, вот связала, угодила или нет, сколько заплатить тебе? Говорю, пошла вон. Ну что, я нуждаюсь или что, я просто тебе... Но материал потратили? Иногда они приносили материал, иногда там, ну, я покупала, но они за материалы, если я нитки брала, они платили деньги. Вот, а за работу так. Одна может принести там, ну, допустим, шоколадку, а
Говорю, ну это другое дело. А мы на перерыв домой не ходили, в столовую тоже не любили. И носили, ну кто чего там есть там, да? А чаепитничали, уже общий чай заварили, поддели. Вот ломала шоколад. Вот, это вот Зоя принесла. Или там еще конфеты кто-то мог вот так принести, чтобы я деньги брала. Ну, Боже, видите, вы спасибо. воспитаны так. Да, я могу, я умею. Оно, и вот сейчас оно, вы знаете, немножко отвлекает. И вот как Конечно, конечно. начала вязать, думаю, господи, ну вот где выкручивает, думаю, не хватит этой пряжи. Так, друзья, вы видели, слышали все сами. Разрядился у меня аккумулятор, не уследил. Ну, как бы большая часть разговора, я думаю, попала. Если вы хотите помочь этой бабушке, купить, возможно, на подарок эти носочки, потому что она сама вяжет, это хендмейд работа, то, как вы слышали, она находится в 2 шагах от метро Крещатик, то есть вон там вот сзади метро Крещатик, выход, а бабушка находится вот там вот на лавочке, буквально 2-я лавочка при выходе из метро Крещатик. Или, если ее тут нет, она говорит, что в парке Тараса Шевченко, в парке Шевченко она находится, это метро Университет. Помогайте, когда человек в этом нуждается, если у вас есть на это возможности. Так, друзья, мы пройдем с вами дальше. Вот, кстати, раздают, видите, календарики раздают и сразу просят донат. 10 гривен, 20 гривен дают якобы бесплатно, но потом по факту просят некий платеж. Напротив Крещатика у нас такой себе аттракцион небольшой. Давайте посмотрим, выиграют ли, не выиграют ли. Нужно мячом сбить обе бутылки. Система такая: вы даете деньги, допустим, 50 гривен. Если 2 бутылочки сбиваете, то этот прайс, эта сумма у вас умножается на 2. Друзья, прошлись мы с вами по Крещатику немного. До глобуса я не дотянул, потому что много времени общался с бабушкой. Думаю, в следующем видео уже у нас будет глобус, цены и магазины. Не забывайте палец вверх, не забывайте о подписке и не забывайте о комменте. Давайте фидбэк, ведите диалог обязательно. До новых встреч, новых видосов. Всем пока.